Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас встреча, на которой я быстро, но, надеюсь, информативно расскажу вам про те эфирные масла, которые способствуют тому, чтобы мы с вами в наше непростое осеннее время, осенне-весеннее, вот этот вот период простуд, перенесли этот период максимально для себя безболезненно. Я Инесса Тонкова, я руководитель детского тренинг-центра в городе Железногорск, и я являюсь человеком, который увидел возможности эфирных масел терапевтического класса для поддержания здоровья, и не только физического, кстати, человека. И всячески предлагаю тоже обратить внимание на этот прекрасный природный инструмент работы со своим здоровьем и обеспечения здоровья и долголетия всем членам семьи. Но сегодня, может быть, вы обратите внимание на то предложение, с которым я сейчас к вам вышла, именно в плане, скажем, оздоровления детей, детей дошкольного возраста, детей школьного возраста в период вот весенне-осенних угроз, который начался. Ну, я хочу сказать, что в нашем тренинг-центре год начался, как обычно, 1 сентября, я имею в виду про учебный год, и, честно говоря, с некоторым трепетом я, значит, сейчас смотрю на то, что все повторяется. Прошлый год был очень тяжелым, и многие дети не по одному разу, даже за месяц заболевали. То есть мне постоянно поступают сообщения о том, что мы не придем, потому что у нас температура, мы не придем, потому что плохо себя чувствуем, мы не придем, потому что сопли, мы не придем, потому что уши, мы не придем, потому что кашель замучил. То есть это прямо вот норма жизни вот в этот период. Все здесь складывается вместе, здесь складывается и то, что действительно период простудных заболеваний, период распространения вирусов и период необычной, да, не летней нагрузки. То есть всем понятно, что то ли мы с вами, родители, так настраиваем детей, то ли школьные учителя, то ли и правда нагрузка такая большая, что дети находятся в постоянном перегрузе и в постоянном стрессе. И естественно, что эта психосоматика сказывается и на их устойчивости к перенесению каких-то простудных и вирусных заболеваний. А может быть, и иногда, скажем, это некий уход в болезнь со стороны наших детей для того, чтобы хоть чуть-чуть отдохнуть. То есть наши организмы, они же такие, немножко хитрые. Ну и здесь, конечно, хорошо бы как-то, в общем, с этой ситуацией поработать. Поработать, знаете, все-таки я считаю, наверное, вы со мной согласитесь, что здоровье наших детей – это главное, что мы должны у них сохранить вот во время всего этого периода вот этих вот нагрузок дошкольных и школьных. То есть если говорить о главном, что должен сделать родитель, это сохранить здоровье ребенка в максимальной степени, а может быть его и улучшить, да, то есть мы же хотим, ну, здоровое поколение, да, мы хотим оставить здоровое наследие, и поэтому, ну, вот все, что этому способствует, да, там, свежий воздух, достаточное количество отдыха, сна, прогулок, достаточное количество физической активности, прекрасное эмоциональное настроение у ребенка. То есть это все способствует здоровью, но и есть, вы сами знаете, да, что есть просто, ну, дети
слабые, да, то есть вот вроде все хорошо, но вот именно как вирус, так обязательно схватит, да, как насморк, так долго не можем избавиться, как кашель, ну, ну, сами понимаете, да, тем более очень тяжело смотреть, не знаю, как вы, говорят, конечно, и я знаю, что температура способствует, скажем, тому, что организм справляется с вирусами и прочее, но вот не все дети прекрасно эту температуру переносят, и я знаю, что прямо вот мучаются, и мучаются вместе с родителями. У меня сердце в свое время, когда дети были небольшие, не выдерживало, и я тогда еще, не зная, естественно, об эфирных маслах, давала жаропонижающее, потому что я переживала, как бы, ну, чтобы это не сказалось на детях, меня как-то вот напугали врачи в самом раннем возрасте по поводу там гипертонуса у старшего сына, которому, ну, нужно следить за тем, чтобы температура не сильно повышалась, иначе это может иметь какой-то вплоть до летального исхода. И еще вам скажу, не хотела говорить, честно говоря, хотела только вот представить сегодняшнюю пару эфирных масел, которые можно один день, это окно возможностей, скажем, с моей помощью, да, то есть я просто могу оказать помощь и заказать ее в компании, которая производит эфирные масла терапевтического класса, и в России, если говорить про российский рынок, на сегодняшний день это единственная компания, которая действительно чистые эфирные масла производит. То есть те масла, которые действительно пользу приносят. Я не говорю про аптечные, которые так называются, на самом деле это просто, ну, ароматизаторы, да, скажем, их даже внутрь нельзя принимать, да. Вот. Я хочу сказать именно об этом, и намеревалась сказать именно об этом, но вот сейчас я просто еще, так сказать, вам подолью масло в огонь. Знаете, у меня был случай, однажды я работала с коллегой, у которой ребенок был 16-летний. То есть это был 16-летний ребенок, и она постоянно уходила с ним на больничный. И весь коллектив, ну, как-то несколько ее, ну, осуждал за это, да. Ну что с 16-летним ребенком, это разве ребенок, да, то есть вот у меня приходят там люди 10, там 12 лет, они уже выше меня, то есть, ну, это взрослые люди, ну, и что, ну, наверное, саботаж какой-то, да, думали мои коллеги, пока мы не узнали причину. Просто ровно в таком возрасте у нее от обычной простуды либо вируса, я уже не знаю, но какого-то сезонного заболевания старший ребенок погиб. То есть он действительно умер, он и не смогли спасти. То есть обычная простуда. Вот представляете, да? Я не хочу, естественно, нагнетать. И это не касается больше никого, кроме вот этой вот моей женщины-коллеги, да? Но просто я вот теперь ее очень хорошо понимаю, да? И тогда я, как только узнала, я сразу поняла. И я точно такая же. И если бы, не дай бог, у меня был такой случай, я, естественно, я бы все бросила, всю работу, все обязанности, все другие проблемы, материальные, там, духовные и прочее, я бы все силы направила только на то, чтобы не допустить каких-то, ну, страшных вещей. Поэтому вот это, конечно, ну, какая-то крайняя, да, такая ситуация, да, она бывает безумно редко, но тем не менее вы сами понимаете, что любое заболевание – это нагрузка, это стресс, это период, в течение которого организм, скажем, ну, чуть-чуть разрешается. Поэтому если будет таких заболеваний, таких нагрузок у наших детей в школьные годы меньше, да, это же говорит о том, что изначально их здоровье будет лучше. И можно, я вас уверяю, можно с этим справляться вот такими вот, ну, скажем, экологичными методами без
фармацевтических средств. Почему? Потому что уж что-что, то есть вот я не против традиционной медицины. Традиционная медицина – это то, что позволило мне родить моих двоих детей, например, при помощи кесарево сечения. И я понимаю, что если бы не такое развитие медицины, я бы просто не смогла иметь детей, да, они бы просто не родились еще 100 лет назад. Было много случаев в моей жизни, я думаю, в вашей жизни, когда традиционная медицина спасла буквально, да, вас, либо ваших близких. Я не имею ничего против традиционной медицины. Но при этом хочу сказать, что если есть адекватные, заменяющие, значит, химические препараты, которые очень вредны на самом деле, и они, да, они лечат, да, они снимают симптомы, да, но в долгую это сказывается на загрязнении вот этой химии нашего организма, потому что эти мы препараты принимаем внутрь, да, здесь, скажем, одно лечим, другое, я не скажу, что калечим, но портим. Поэтому, если есть возможность где-то заменить на адекватное и не менее эффективное, а эфирные масла терапевтического класса доTERRA – это чистые эфирные масла, это вообще как бы не масло в таком вот представлении нашем, да, это выжимка, экстракт, это высококонцентрированный экстракт мелко-молекулярных веществ из растений. И этот экстракт находится не во всех растениях, да, но в ряде растений он находится и дает иммунитет растению. И растения по своей природе, структуре похожи на человека. И точно так же, если использовать эфирные масла, а их можно использовать несколькими вариантами, это дыхательный способ, ароматический, это наружный, когда мы наносим на поверхность, и это внутрь, а эфирные масла терапевтического класса доTERRA можно принимать внутрь. Так вот, когда мы это делаем, мы точно так же, как и растения, да, мы приобретаем иммунитет, у нас улучшается работа многих систем. Вот у меня есть такая замечательная книга, если вам будет интересно, да, она у меня есть в электронном формате «Симфония клеток». И здесь есть протоколы, их не так много, протоколы нанесения эфирных масел, которые решают очень многие даже серьезные задачи, вплоть до онкологических проблем с разными системами организма. И эфирными маслами можно влиять на мочеполовую, опорно-двигательную, сердечно-сосудистую, пищеварительную систему, эмоциональную, лимбическую, эндокринную, репродуктивную, иммунную, покровную, нервную, респираторную. И вот сегодня я вам хочу сказать о том, что самый большой эффект имеют эфирные масла именно на вирусы и инфекции. То есть почему так происходит? Потому что эфирные масла способны поступать и проникать внутрь клетки. Клетка, из которых мы все состоим, из клеток, да, она покрыта мембраной, жирорастворимой. Эфирные масла тоже жирорастворимые. И почему врачи никогда ничего, собственно, вам от вирусов не прописывают? Ровно потому, что нету таких препаратов, аптечных препаратов, фармпрепаратов, которые проникают внутрь клетки, а вирус живет внутри клетки. Что делают эфирные масла? Эфирные масла проникают внутрь клетки и работают с этим вирусом, купируют его и с водой вымываются сами и вымывают вместе с собой из организма все вирусы. Вот так работают эфирные масла, и ровно на инфекционных и заболеваниях, да, на ОРВИ,
например, эфирные масла эффективнее любых лекарственных препаратов. И, естественно, это природный компонент, и можно сказать, что да, можно там, естественно, применять траволечение, это замечательно. Просто траволечение – это, ну, скажем, более долгий процесс, да, потому что вот эфирные масла – это очень концентрированные вещи, очень концентрированные. И на производство, скажем, ну, там, вот, скажем, бутылочки масел, да, либо там в капельке эфирного масла находится, ну, вот, если перечную мяту взять, находится столько, значит, полезных компонентов, сколько находится в 38 чашечках чая, которые бы вы заваривали с перечной мятой. Ну, во-первых, вам очень долго пришлось бы это пить, да, а здесь это все находится в одной капельке. То есть это просто, ну, сказать, ну, такая вот бомба получается, да, для организма. То есть это очень хорошо. И давайте я все-таки сейчас перейду к той возможности, да, которая есть сегодня. Значит, сегодня есть возможность приобрести два эфирных масла. Это эфирное масло Бриз. Вот у меня, я показываю вам 5 миллилитров, да, это 100 капель. У меня просто, нету, не могу вам показать как бы более большую бутылочку, но вот у меня есть для сравнения бутылочка 15 миллилитров, это 300 капель, то есть 300 применений, смеси Бриз, это смесь, Бриз это по-английски дыхание, да, поэтому понятно, что это для дыхания. Из каких компонентов состоит эта смесь? Из каких компонентов? Так, значит, давайте я смотрю. Лавр, мята перечная, эвкалипт, чайное дерево, лимон, кардамон, коричневик камфорный и равенсара, то есть лавр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. 8 эфирных масел. 8 эфирных масел в составе вот этой вот смеси. Она специально запатентованная. Она для поддержки дыхания. То есть у нее есть два, так сказать, два направления у этой смеси. Это дыхание и иммунитет. И вот вы знаете или нет, что 90% нашей энергии вырабатывается именно благодаря дыханию. То есть, чтобы тело себя хорошо чувствовало, оно должно получать кислород. И вот это вот то, что позволит вашему телу себя хорошо чувствовать. Это незаменимый помощник в период сезонных угроз. То есть и стресс, и загазованность в больших городах, и плохая осанка, все, неправильное питание, все это влияет на наше дыхание и в полном смысле этого слова не дает нам возможность дышать полной грудью и насыщенно и комфортно жить. И мы все знаем, что если у нас что-то, какие-то проблемы, что у тех людей, которые испытывают какие-то аллергические процессы, кстати, тоже обратите внимание на эту смесь от эфирных масел до чистых эфирных масел, в которых нет белка, нет белкового компонента, то есть они не аллергичны и даже наоборот, они влияют на аллергиков положительно, и с помощью системного применения в течение 3 месяцев определенных эфирных масел можно вообще избавиться от всех признаков аллергии. Тоже обратите на это внимание, но я сегодня не о том. Значит, особенно актуальна эта смесь Бриз осенью, да, потому что способна вот прямо на самых-самых таких, ну, скажем,
начальных периодах, когда вы чувствуете, что запершило или что-то подкашливается, да, вы можете применять эту смесь и просто не разболеться. Я вам расскажу, что делаю я. Я сейчас вам расскажу, что я делаю. Вы об этом, может быть, не знаете, да, многие меня будут смотреть, дети, которые ходят в наш центр на занятия, которые я провожу, и вот я что делаю. Когда дети приходят, кто-то с насморком, можно пойти там высморкаться, можно что-то, кто-то подкашливает, чувствую. Я делаю так. И уже начала это делать. Я беру эфирное масло Бриз, я накапываю каждому на ладошку, вот буквально 1 капелька, накапываю. Вот, дети вот так вот растирают, потом вот так ставят домиком. Домиком вот так вот ставят свои ручки и делают с открытым ртом, но закрытыми глазами, потому что, ну, чтобы... Оно очень такое жгучее, но приятно жгучее, да? Вот, продирающее просто. Дышат, делают 6-8 глубоких вдохов. Потом говорят: ой, Инесса Николаевна, что вы мне дали? То есть у некоторых так немножко слезки из глаз. Но я вам хочу сказать, что после этого у меня занятие идет без единого шмыга и без единого кашля. Это называется, за 1 прием я вообще снимаю этот симптом. Вот это я начала делать в этом году. И вижу прекрасный результат. То есть начало занятия, первые 5 минут я слышу подкашливание, делаю вот эту процедуру, и до конца занятия у меня никто не кашляет и не сморкается. Причем они сами, ну, забывают, от чего это, просто их ничего не беспокоит. Они уже все в занятии, в играх наших, что-то пишем, что-то говорим, что-то думаем, что-то пытаемся кого-то победить, караоке поем. То есть вот так это работает. Значит, и у нас с вами вторая, давайте еще кое-что расскажу про Бриз. Вот интересно, что, скажем, география вот этого эфирного масла. Значит, вот те масла, которые туда входят, да, я сказала, назвала, да, вот мята перечная, она производится в Индии и США. Эвкалипт в Австралии, в Южной Африке, в Руанде. Чайное дерево из Кении и Австралии. Лимон из Бразилии и Италии. Кардамон из Гватемалы и Гондураса. То есть представляете себе, насколько как бы широкая география. Это действительно производится в разных частях мира, вот, и собирается вот в такую маленькую бутылочку. Вот этой бутылочки, вот такого формата, да, вам хватит, дорогие друзья, ну точно на весь период вот этих осенне-весенних угроз, для того, чтобы у вас ни соплей не было, ни кашлей. Причем применять это надо сразу, как закашлял, или сразу, как появились сопли. Каким способом, я вам сказала. Еще можно каким способом применять? Значит, насыпать, капнуть 2-3 капли, я сказала. Значит, можно на пол ванной капнуть 2-3 капли во время водных процедур. То есть это тоже работает, потому что во время водных процедур, да, во время того, как, например, вы или ребенок принимаете ванну, да, как раз тело разгоряченное, значит, поры все открыты, идут пары теплого воздуха, и эфирное масло легко очень испаряется, и вот эти 2-3 капли масла на полу вашей ванны с пола, они, во-первых, поступят к вам, да, то есть с теплым воздухом, это тоже очень хорошо, и даже на поры вашего тела. Значит, что еще предлагается? Нанести на грудь, спину или стопы, то есть можно
можно совершенно спокойно наносить, ну, можно в разведении, да, даже еще и развести любым растительным маслом, оливковым, пожалуйста, то есть примерно 1 капелька там на 10 капель оливкового или, ну, скажем, 2-3 капельки на чайную ложку оливкового масла и наносите на грудь, на спину, на стопы несколько раз в день в период, когда у вас или у вашего ребенка идет вирусное заболевание, либо простудное заболевание. Значит, вот такие способы применения, и вот то, что я вам сказала. Может быть, еще какой-то способ не сказала. Так, ну, в общем, при нахождении на улице, то есть, в принципе, можно делать следующее. Можно развести с базовым и, ну, вот, приобрести вот такой вот роллер, да, которым очень приятно и легко действовать, в том числе и ребенку, потому что, ну, бутылочка есть бутылочка, да, а здесь роллер, здесь вы, пожалуйста, то есть перед выходом на улицу намазали себе около носа, вот, все, и вышли на улицу. То есть и также каждый раз перед выходом на улицу, пускай у ребенка это будет, например, в кармашке, и скажите ему, чтобы он, как только выходит на улицу, да, или как только что-то запершило или кашлянул, чтобы намазал себе ладошки, подышал, да, то есть вот это вот удобно, оно не проливается, здесь вот видите такой вот роллер, то есть все очень хорошо и удобно. Вот. Также можно распылять дома, но это надо иметь специальный гаджет-диффузор, то есть, ну, спросите меня, что это такое, то есть, ну, он у нас стоит в нашем тренинг-центре, можно посмотреть, как это выглядит, и тогда вы обеспечиваете чистоту воздуха и, скажем, уничтожение всех вирусных, простудных вот этих вот веществ в вашем доме. Тоже очень приятно. Это сказала вам про бриз. Второе масло я вам, к сожалению, показать не смогу. Это эфирное масло хиноки, и оно будет в 5-миллиметровом формате, то есть на 100 применений. У него тоже только ароматическое либо наружное применение у эфирного масла хиноки. Значит, и я хочу про него рассказать. Его вообще купить нельзя. То есть его можно купить только сегодня. То есть вот поэтому еще окно возможностей. Это ценное масло из полной загадок и таинственной Японии. Получают его из кипарисовика туполистного. Из этого растения, из его древесины строили святилища и храмы в Японии веками, а также священные банные комплексы и даже императорские дворцы. У него свежий древесный бальзамический аромат, который создает еще и расслабляющую атмосферу. В Японии, ну, вы знаете, что в Японии культ ну, вот этих вот расслабляющих ванн, очищающих ванн. И вот эфирное масло хиноки очень часто применяется вот в этих банных ритуалах, которые являются культовыми в Японии. Само дерево, оно занесено в Красную книгу, может, поэтому как бы его нельзя производить в больших объемах, поэтому в продаже его просто нет. И купить его можно только сегодня. Такая возможность, это, ну, однодневная акция компании доTERRA, о которой я вам просто сейчас рассказываю. Это масло, это дерево имеет историческое значение для Японии и Тайваня. Значит, ну, я думаю, я еще не пробовала, да, но я обязательно попробую в ближайшее время, когда оно до меня доедет, примерно через дней 10, да, я его уже, естественно, заказала. И думаю, что это будет очень очаровательно. То есть, ну, вот все, кто пробовали, говорят, что, ну, запах великолепный. То есть... Известно, что вот
древесина кипарисовика туполистного, который идет, значит, в основе хиноки, очень устойчиво к гниению, источает легкий лимонный аромат. В Японии из этой древесины возведены такие замки, как замок Осаки, храм Харюдзи и святилище Исса-Дзингу. Вот такие вот вещи, да. То есть понятно, что это масло хиноки произведено в Японии. Ну и давайте я вам расскажу, как его применять. Значит, тоже можно распылять в диффузоре, значит, можно в спальне, можно для спокойного сна точно так же на ладошке и подышать. Можно даже, скажем, очищать деревянные поверхности им, то есть он хорошо очищает. Ну, а главное, о чем я сегодня хочу сказать, и я лично не собираюсь им очищать деревянные поверхности, да, это здоровье и защита дыхательных путей и поддержка психологического настроения. Знаете, осень – это такое время, ну, по себе сужу, настроение не очень, то есть от нашего настроения зависит наша энергия и зависит наше желание жить, наша активность в течение дня, ну и в конце концов наше здоровье, да, в том числе физическое, и наше долголетие. Применять точно так же, как я вам сказала, бриз, то есть 2 капельки на ладонь и глубоко вдохнуть. Вдохнуть нужно несколько раз, да, лучше, чтобы и в дыхательные пути, и в горло, как говорится, тоже попало, это сделать несколько вот таких вот вдохов, 6-8 глубоких вдохов, как раз и помедитируйте в этот момент, то есть надо же иногда останавливаться, как говорится, вот. Наружное применение, вот сейчас читаю, значит, здесь можно добавлять 2-3 капли в ванну, да, причем в ванну, если будете добавлять, то обязательно нужно сначала добавить в соль, а потом под струей воды уже растворить в ванне. Это ровно потому, что эфирные масла не водорастворимые. И поэтому нужно что-то, ну, например, жирное молоко или сливки, буквально там четверть стакана, куда тоже, например, капаете хиноки и добавляете в ванну. Ну, скажем, это то, что тоже позволяет нам очиститься и телом, и душой. Ну и комфортный сон – это перед сном нанести на стопы в разведении, спину и грудь, но обязательно, естественно, разбавить базовым маслом. Для чего мы разбавляем базовым маслом? Для того, чтобы, скажем, нанести на большую поверхность. Они очень летучие, эфирные масла, поэтому, друзья, скажем, если нанести, то есть, а мы хотим, чтобы воздействовало, чтобы проникло, чтобы попало в кровь, да, в конце концов, через кожный покров, да, и через капилляры кожного покрова попало к нам в кровь и произвело то действие, которое должно произвести, то нужно, скажем, чем-то задержать. Вот этим задержателем, да, и который еще обеспечивает нанесение на большую поверхность, является вот то самое базовое масло, совершенно любое растительное масло. Можно взять косметическое какое-то масло, типа масла виноградных косточек, масла абрикосовых косточек, апельсиновых косточек в аптеке. Оно стоит копейки. Либо, ну, я лично спокойно использую, например, сейчас без запаха оливковое масло. Это просто всегда есть и всегда под рукой. Вот такие вот вам вещи сказала. И теперь хочу сказать про те возможности, которые есть по заказу этих эфирных масел. Значит, если, ну, то есть понятно, что, хочу обратить ваше внимание, что приобрести можно только через официальный сайт доTERRA. И здесь делается так, то есть просто вы становитесь, ну, скажем,
клиентам, да, регистрируйтесь на сайт, да, и после этого с 25% скидкой вы можете покупать все, что представлено на сайте. Ссылку на сайт я тоже размещу под этим видео, чтобы вы посмотрели, как там все устроено, какой ассортимент эфирных масел, и почитать про каждое масло, почитать про саму компанию доTERRA, то есть все это возможно. То есть где-то, то есть компания доTERRA не распространяет через какие-то маркетплейсы, через какие-то аптеки, не распространяет свою продукцию. То есть эта продукция продается и заказывается лично, персонально каждым, да, в своем личном кабинете на единственном официальном сайте доTERRA. Значит, если у кого-то есть личный кабинет, а у вас у некоторых уже есть личный кабинет, кому-то это досталось в качестве такого бонуса, кто-то там, скажем, целенаправленно регистрировался на сайте. У кого есть, значит, вы можете заказать эту пару у себя в личном кабинете, и стоимость этого заказа будет 2100. 2100. Если у вас какие-то проблемы, и вы забыли, как заказывать, либо там давно не были там, значит, вы, пожалуйста, со мной свяжитесь, я вам помогу. Я вам просто помогу сделать такой заказ. Если у вас нету своего личного кабинета в доTERRA, но вы хотели бы приобрести вот эти два масла, смесь Бриз, значит, у смеси Бриз у нас, я напомню, что у нас со смесью Бриз и на что она влияет. Сейчас, так. Значит, на какие системы организма: иммунную и респираторную, хиноки на респираторную, нервную и эмоциональную систему организма, то есть вот эти системы организма, значит, это стоить будет 3910 рублей, и сюда входят также затраты на доставку. То есть вот эти два масла столько стоят. Для заказа вам нужно будет со мной связаться, что я хочу, Инесса Николаевна. Причем сделать это надо будет очень быстро, потому что данное предложение действует до самого вечера, то есть она вот сутки по московскому времени, то есть только 19 сентября. Поэтому, пожалуйста, поторопитесь для того, чтобы вот это заказать, приобрести и закрыть все вопросы, связанные с соплями и кашлями на этот сезон осенне-весенний. Ну, я хочу сказать, друзья, что я тут проводила различное анкетирование и смотрела, какие вопросы по здоровью наиболее актуальны в плане как бы детей для родителей нашего тренинг-центра. И вот у меня вот таких вот анкет очень, очень много, да, и вот я вот прям вот их беру и смотрю. Пожалуйста, повышение иммунитета волнует, профилактика ОРВИ, насморк, заложенных носа, профилактика воспаления бронхов, трахеи, легких волнует. Значит, что тут еще? Профилактика воспаления горла, ангина, то есть аллергия, нормализация, улучшение дыхания, то есть очень у многих. Вот здесь опять повышение иммунитета. Так, здесь опять у нас профилактика ОРВИ, насморк, заложенность носа, профилактика воспаления горла, ангина. Здесь повышение иммунитета, профилактика ОРВИ, насморк, заложенность носа, профилактика воспаления горла, ангина, воспаление бронхов, трахеи, легких, это кашли. Повышение иммунитета, профилактика ОРВИ, заложенность носа, горла. Так, профилактика ОРВИ, заложенность носа, повышение иммунитета. Повышение иммунитета, профилактика ОРВИ, насморк, заложенность носа. Ну, то есть я вот просто беру, и вот сколько уже, то есть только одна из этих анкет мне попалась, что, ну, другие вопросы по здоровью отмечены. А так,
Ну, практически, ну вот практически каждая анкета об этом говорит. Поэтому, друзья, возможность такая есть. Я, как вы знаете, не продавец масел, и я этим заниматься не буду. Единственное, я помогу вам сделать вот этот вот заказ. Ну да, сделать этот заказ. И тем, кто еще не имеет личного кабинета, в подарок будет вот этот личный кабинет в доTERRA. Я научу, как им пользоваться, чтобы вы потом самостоятельно без меня, потому что у меня со временем не так хорошо, но я, тем не менее, хотела бы, чтобы вы имели такую возможность, друзья. Итак, значит, пожалуйста, очень быстро со мной связывайтесь. Телефон мой вы знаете, 913-515-31-36. Зовут меня Инесса Николаевна. Я есть во всех абсолютно мессенджерах, да, WhatsApp, Viber и Telegram. Меня там находите, пишите, значит, и я вам помогаю в приобретении. Все, у меня все. Будьте, пожалуйста, здоровы. Я очень хочу, чтобы как можно меньше ребят пропускали мои занятия. Сегодня вот опять у меня написала одна мама, что девочка не придет, потому что плохо себя чувствует, потому что сопли, температуры нет, но вот недомогание, да, слабость, головная боль, сопли. Хотя эта девочка, я хочу сказать, в прошлом году вообще не болела. То есть, а здесь вот только сентябрь начался, и вот уже снова, пожалуйста, если можно, ну, скажем, такими недорогими средствами, природными средствами, кстати, премиум-класса, то есть это считается, ну, как бы не масс-маркет, это точно, да, это то, что, ну, мы можем и должны себе позволить, да, и потому что, ну, наше здоровье – это, ну, основное, что у нас есть. Не будет здоровья, ну, как бы не будет уже никаких других успехов в жизни, да, у нас просто на эти успехи не хватит нашей энергии. Обратите внимание на мое предложение и, пожалуйста, связывайтесь со мной, я помогу в приобретении.